Любимая женщина. Привет. Габрюшка, привет. Маруся. Hello. Хоть ты далеко от нас, но мы все равно хотим тебя поздравить. И поэтому записали небольшое видео-поздравление. Мы очень надеемся, что оно понравится тебе. И все окружающие тебя сейчас люди тоже останутся довольны. Поехали! Дорогая моя сестренка, желаю тебе счастья. Желаю, чтобы все последующие дни твоей новой жизни с Томом были, ну, как минимум, не как у нас с тобой в детстве, чтобы вы не дрались, это точно. И чтобы просто вам было вместе интересно, хорошо, и вы жили счастливо, долго, и как вот во всех сказках, собственно. И пусть эта сказка длится много-много лет и закончится обязательно хэппи-эндом. Здорово! Слушай, ну начинаем мы снимать этот фильмец для тебя. Маш, ну смотри. Всем привет, я Хлопушка, свадьба Гаврил. Кадр один, дубль один, мотор. Так, все, у меня все с собой есть, мы готовы к труду и обороне. Блеснул крылом самолет, унес с собой подругу нашу на год. И оказался полет странно, как судьбой прописан вперед. Была ты с нами мила, всегда добра, пока в Москве ты жила. Теперь Нью-Йорк стал родным, дома вторым, а в том дорогим. Желаем счастья тебе, новой крепкой семье, смелей по жизни иди. Теперь ты. Машка, привет! Помнишь, как мы здесь учились? Помнишь, как мы ходили на лекции? Помнишь наших преподавателей? Помнишь, как ты выходила с работы, такая уставшая, на лекции сидела там, засыпая, чуть тепленькая. Я тебе: Машка, давай, пиши, пиши, пиши. Она говорила: а, я потом тебя перепишу, ладно. Вот, вот наш журфак. Дорогой родной. Видишь, его покрасили, отреставрировали. Но студенты все те же. Себя там возле памятника. Помнишь, мы тоже здесь сидели, отдыхали. В общем, Машка, студенческие годы такие самые классные были. Столько всего можно вспомнить вообще. Так что все, что было, это здорово. И надо это помнить и ценить, вспоминать и любить. Маша, я желаю, чтобы сегодня вот этот счастливый для тебя день, и впредь, конечно же, ты была счастлива. Я надеюсь, что тот человек, которого ты выбрала в качестве спутника своего, это счастье для тебя, да, это счастье тебе обязательно подарит, и все твои желания, все твои мечты обязательно реализуются. Я тебя очень люблю, я желаю тебе всего самого наилучшего, я желаю, чтобы этот день был сказочным для тебя, праздничным, и все последние за эти дни тоже. Люблю тебя, Машка, с праздником, с этим, хотел сказать, с днем рождения, почему-то, потому что непривычно с праздником тебя. И поздравляем! Всегда с тобой рядом очень комфортно, очень весело, поэтому я тебе от всей души желаю, чтобы вот эту самую теплоту, доброту ты как бы перенесла в свои семейные отношения, потому что для женщины это очень важно. Я тебе желаю, чтобы вот твои отношения, они всегда были очень такими крепкими, надежными.
просто искренне, потому что ну, других отношений я просто не представляю рядом с тобой, потому что ты очень искренний человек. Я надеюсь, что все у вас очень надолго и очень крепко. Целую тебя, люблю. В нас жив журфак, дорогой, с его лапшой, что ели дружно порой. Учились мы день за днем, и все сию играли смело с огнем. Хочу от всего сердца тебя поздравить. Это замечательное событие в жизни каждой женщины. Чтобы хорошо вы отметили свою свадьбу, чтобы она у тебя запомнилась на всю жизнь. Что еще могу тебе пожелать? Ну, детей, конечно. Это здорово. У меня их двое, ты знаешь. Это просто чудо, естественно. Вот. Чтобы дети тебя радовали. Можно и двоих, троих. Короче, чем их больше, тем лучше. Ты замечательный, добрый, теплый человек. Все у тебя в жизни должно получиться. В общем, все будет так, как ты сама задумала. Поздравляю тебя. Пока, целую. Мы рядом с тобой, и поэтому кричим по-русски. Горько! Мы просто тебя поздравляю, и вообще я как-то, честно говоря, до сих пор в шоке от твоего решения. Просто конкретно в шоке. И я надеюсь, что ты серьезно подумала, что это все. Хотя даже если на самом деле не серьезно подумала, как бы надо просто делать то, что хочется. Вот тебе захотелось, ну и делай. А потом посмотришь, что будет. Поэтому желаю, чтобы вы были вместе, чтобы у вас было много детей. Малыша, конечно. Свадьба Гаврил, кадр 3, дубль 154. Марусь, привет. Я тут хлопушкой подрабатываю. Но решила поздравить тебя тоже со свадьбой. Желаю счастливой семейной жизни, побольше детишек, любви, счастья, здоровья, денег. Пока. Желаем счастья тебе, новой крепкой семье. Смелей по жизни иди. Машка, я тебя поздравляю с замужеством. Я желаю тебе, чтобы в твоей семейной жизни все было как в первый день, чтобы ваши чувства никогда не затихали, а только шли по нарастающей, и чтобы никакой быт вас никогда не заел. И я очень рада, что в моем полку замужних теток прибыло. Машка, ну что ж ты так? И ты, Брут, в нашем полку убыла. Ну, это так, шутка. На самом деле, Машка, я тебе желаю счастья, всего-всего самого наилучшего, чтобы ваши чувства крепли год от года, и чтобы вы всегда шли рука об руку, независимо ни от чего. Давайте женитесь, а потом к нам, в нашу Рашу. Я думаю, что вам здесь очень понравится. Горько! Привет, Марусь. Поздравляю тебя со столь радостным событием. Приезжайте в Москву, отметим еще раз. Горько! Маша, привет. Я до последнего ждал, надеялся и верил, что ты вернешься к нам. Но вот надежда угасла. И я тоже не выдержал. И должен признаться тебе, женился прошлой осенью. Хотя еще до последнего, до самой последней минуты ждал, что ты вернешься. Маша, я тебе желаю счастья, чтобы тебе было хорошо, чтобы ты вспоминала нас с нежностью и любовью. Не могу говорить. Экстрим забрал много сил, но ведь не зря подруг навеки сплотил. Координируем.